Здравствуйте, дорогие друзья! В этот раз я отправился за грибами. Забегая вперед, скажу сразу, что был я в 3 местах. Был за Шипино, есть хорошее местечко, где растут здоровенные осины, и под ними в грибной год растут красноголовики. Но то место не дало грибов. Еще рано, сухо кругом. Второе место — это Бор в сторону Хилка. Там тоже я ничего не нашел. И последнее место, на котором я остановился, это мое место. Вот там мне удалось кое-что найти. Всем желаю приятного просмотра. О, какой. Несколько старых белых, а красноголовиков нема. Еще, наверное, рано. Уже думал уезжать. Но вроде пока в этом лесу ничего нету. А тут иду и такой: опа. Вон они, красавцы, стоят на опушечке. Ну, сейчас посмотрим, что там. Вот так вроде со стороны смотришь, такие подосиновички красивые, крепенькие, плотненькие. Но, друзья, когда я все их проверил, срезал шляпки и проверил ножки, то из них только у одного была чистая шляпка. Остальные все червивые. А потом я уехал с этого леса и переехал в тот самый Бор, в котором тоже ничего не было. Вот такой красивый лес кругом. Бор впереди меня. Красота. Грибов нет. А за мной, когда был здесь лес, превратилось вот во что. Вот так вот. И где теперь мой дубок? Ну и это третье, крайнее место, в которое я съездил и добрал оставшиеся грибы для жарехи. Хотя бы на жарку набрал. Но так в лесу грибов совсем мало. В основном все червивые и большие. Короче, ничего не выбрал. Посмотрим этот. Шляпу берем. Не добрались еще. Благодарю тебя, лес, за это.
Есть, наверное. Жопа. О. Птичка слетела. О, еще одного вижу. Чистый. Благодарю тебя. Лес заборытый. Супер. Видно свеженький. Ага, как нога. Надежды, конечно. Угу. О. Где-то сбоку шел. Где-то сбоку шел. Такие два красавчика. Сколько? Чистый. Чисто. Благодарю тебя, леди дорогая. Чистая. Офигеть, вот это повезло. Реально. Чтобы такая нога у подосиновика была чистая, это просто огромное везение. Ну что, посмотрим этого красавчика. Ну, конечно, да. Чпок. Можно быть, что-нибудь вырежем. Ну вот. Как-то так. Отлично. Чистенькая.
Ё-моё, друзья. Удивительно. Благодарю тебя за дорогу. Чей-то помет. Непонятно. По-моему, козий. Глухаринный точно. Егор посмотрит сразу, определит. Такой кустик чернички. Жалко, что времени совсем мало. Надо дела делать. Так бы здесь я грибов совсем мало, можно было ягоды пособирать. Я просто сегодня уже 3 места проехал. Это уже третье место в лесу, куда я приезжаю и пытаюсь найти хоть что-то. Но это уже крайнее. Это то самое мое любимое место, куда я обычно за грибами езжу. А так сегодня я был. Можно тоже вырезать. Сейчас так грибочков хочется, что и это за радость. Вот так вот. Благодарю тебя за это. Ух ты, ничего себе, какой плотный. Ну вот, как-то так. Даже жук здесь сидит. Какая жесть. О! До края не дошли. Здесь, наверное, то же самое. Угу, еще хуже-то. Мне непонятно. Какой-то гриб большой и целый. А какой-то маленький и червивый.
От чего это зависит? Непонятно. Ух ты, какие красавчики. Надо заснять. О! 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 Красота. Ну что, проверим этих красавчиков. Так, первый. Ага. Уже червячки. Ну, у шляпки чисто. Есть, походу. Вот так вот. Так, второй. Второй тоже. Практически до шляпы дошли. Так. Здесь у нас что? Здесь у нас вот так и вот так. Благодарю тебя, Лед, за дарик. Вот такой красавчик. Сейчас мы посмотрим. Ох, какой. Да. О, чуть-чуть шляпки хотя бы. Не все сразу. Благодарю тебя. Благодарю тебя. Ну, здесь, как обычно. Наверное, уже надо закругляться. Что у меня там? О! Я думаю, на зарежку на одну хватит. Надо было, конечно, все-таки сразу сюда ехать, а не проверять еще два места. Сразу надо было сюда ехать, собирать и ехать домой. Я бы вернулся тогда намного раньше. Короче, надо для себя понять, что не надо метаться куда-то. Есть свое место, есть свое место. Все. Нечего тут выискивать чего-то. Вот так, друзья, прошел мой поход за грибами. Вам же желаю удачи. Убирайтесь в лес, дышите свежим воздухом. Всем счастливо. Пока.